Ученые Института проблем сверхпластичности металлов РАН помогли коллегам из НИИТ Головного института Объединенной двигателестроительной корпорации в разработке нового вида сварки – ротационной сварки трением деталей, существенно повышающей свойства и надежность авиационных двигателей. Такой сваркой удалось соединить детали диска и вал создаваемого двигателя по Д-35, которые раньше соединяли с помощью болтов и гаек. Подробности в следующем материале. Этот образец, он разрушился еще до разрушения, но образец не проходил термическую обработку. После нашей же термической обработки структура поменялась. Здесь выделилась упрочняющая гамма-штрих-фаза, которая улучшает его свойства. Башкирским ученым удалось изменить внутреннюю структуру сварного соединения таким образом, что его механические свойства и надежность повысились в несколько раз. После индукционной сварки трением в жаропрочных никелевых сплавах сварное соединение имеет мелкозернистую структуру, в которой отсутствуют упрочняющие фазы. Такая структура имеет пониженную жаропрочность и длительную прочность, которые не укладываются в технические условия. Ведь сварка деталей – это полдела. После нее структура металла становится мелкозернистой. И чтобы будущий ротор был надежен и выдерживал большие нагрузки внутри авиадвигателя, а сам двигатель и компрессор стали легче, нужны особые свойства. Уфимские ученые предложили технологию послесварочной термической обработки. Дело в том, что в процессе линейной сварки трением происходит растворение упрочняющей гамма-штрих-фазы, которая снижает характеристики жаропрочности и длительной прочности. В этой связи нами была разработана послесварочная термическая обработка, которая позволила укрупнить структуру в сварном соединении и тем самым поднять механические свойства. Новый вид сварки успешно осваивается в России. И большой вклад в технологическое развитие страны вносит и Башкортостан. Ученые Института сверхпластичности металлов РАН уже 40 лет работают в области материаловедения, технологии обработки металлов и сплавов. Разработки позволяют создавать детали сложной формы из металлов и сплавов с улучшенными свойствами и способствуют развитию нового вида соединения деталей – ротационной сварки трением. Эта сварка позволяет соединять несоединяемыми другими способами деталей. И это особенно важно для газотурбинного двигателя, для авиационного двигателя. Такое соединение позволяет существенно облегчить двигатель и повысить его надежность. Ротационную сварку трением впервые опробовал советский новатор Чудиков в далеком 1956 году. Заметно позже технологию начали развивать на Западе. В 60-е годы запустили промышленные установки. И все двигатели, которые сегодня летают на самолетах Airbus и самолетах Boeing, там узлы с компрессора высокого давления соединяются таким способом. Мы сейчас это делаем у себя. И это позволит действительно получить нам двигатель нового поколения. Вот материалы, которые гранульные мы варим, у них очень интересные свойства, которые нужно обеспечить. И вот нам как раз и РАН, Институт проблем сверхпластичности города Уфы, помог это сделать. В будущем ученые хотят запустить технологию в серийное производство. И, возможно, двигатель пятого поколения ПД-35, созданию которого способствуют наши специалисты, станет новым стандартом в российской авиации. В частности, благодаря внедрению ротационной сварки трением в технологию и его изготовления. Алия Альтубаева, Артур Ханов, Родион Матвеев. Новости Уфа.